Землю. Я это еще дальше молчал. Дальше <свист> развивать территорию то, что мы обсуждали по улицам, все территории закрепить конкретно. нормально угу. через что, я думаю, что Но это все территории, территории и, и вся земля будет видна закону. Максимум, максимум. До 1 января подниму на земле коммунальной державной властности. Mm -hmm. Одним махом на всей Украине, одним законом с какого-то числа. Поэтому такой как бы надобности нет. Есть надобность на данный момент. Так, видим, пока что без этой постановы mm -hmm. регион будет единственное решение вопроса вот такое. Это не будет, скажем, на данный момент я так вижу, что не будет. Под вас вся Земля, не подменят, они себя не лазают вообще по концепции. Да, концепция. Да. Но мы хотим да. попробовать, пусть это не будет стоять на месте. По крайней мере, подождите, даже в этом есть, есть. будет неудачный проект, Батаристов. чтобы на Батаристов. на, на этом самом на лице города не отразится. Я не знаю, это моя вещь. Что это, Александр, ты все, что касается он, вообще глобально. Да. глобально, если говорить про монстра, у нас есть управление как строительство. Оно есть монстром, оно есть управляемым, оно с опытом, со всеми возможностями, полномочиями. Давайте так, мы по каждому пройдемся. давайте, а потом уже будем назначаться голосованием. Да? Болезненник, давай, Потому что это... Значит, следующий. Проспект имени Михаила Лужко, билет 2 центра Борисова. 20 Вот Это мы с головой не помним. Вот остановки. Тут ничего нет, у них там все, они там в своем А, здесь? Той, отдай ка этот, список. Где стоянка сейчас? где стоянка? Пойдем <связать> перед магазином. Вот да, вот перед Да, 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 вот это АТБ. Он показан на съемке, там, а там проходит вот несколько не смотрели, сетей. Смотрели. Между сетями. Я вот сюда, шел, шел, шел. И между сетями. Вот Сейчас мы его весь в Сейчас можно открыть, посмотреть. Здесь 500 кг. Посажена площадка между сетями. Сети проходят вдоль. Они не заканчиваются. И, да, я Значит, я думаю, вы нанести то, что у вас нет. Потому что в архитектуре нет сетей. Даже на 80%. А -а -а. А -а -а. Новая Заказывайте уточненную съемочку себе, платите а -а -а. деньги. А -а -а. И это самое. Значит, вот здесь идут сети. Это мой округ, потом который... я живу в 42-м доме, потом я знаю, что тут есть, чего нет. Значит, сети проходят вот так. так проходят вот, вот так, проходят теплосеть она пошла там... дальше и пошла и все Это вы что рассматриваете? Вперед. Вот она. Вот, вот, он, вот она. Вот Вот она. Иди, Иди, что, Дело в том, что ты не можешь знать все сети, потому что я, например, по проекту там 12 микрорайонов, у меня там сети и столько. Чтобы я почему взять... говорю, что нет, проходят четкие новые сети, которые я... Там есть Нет, земельные работы, как показывает практика, потом появляется как несколько рынок. Ну, когда помните, был порыв суммы сумме и не хотели сносить маф и убирать? Я В этом вопрос, что вы даете или Не Не мы.

С одной стороны, в целях, скажем так, благоустройства и все прочее, хуже не будет, да? Но, то есть там, где три торговых центра, огромнейшие павильоны с левой небоскребами, ну давайте, мы выйдем, посмотрим. Сейчас еще один момент. У меня отличная идея, кроме размещения трехчасовых спортов, это коммерческие Конечно, Мне еще хочется, не знаю, насколько это получится. Хочется показать пример я позвоню, территории. Что она там. Нет, ну понятно, понятно. Вот да. Тот массив место. -то если мастер, сейчас это будет, я не там пулянные Да, мусор. там все в белом пластике, весь массив в белом пластике. Да. Она расскажет. Какие документы надо? Просто это такой нонсенс, но площадка, чуть ли не там, до Игоря, если все взять, да. Всегда лучше, поставим директором директор который будет заниматься уборкой. Если у тебя такие планы, между прочим, очень хорошие. Потому что все равно потом, ну так, это то, что те, кто ее, они и так убирают сейчас. Вот если как раз вот этих часов споруд, там где хотя бы разочек или попытались, или намекнули на штаб какой-то, да, то Но сейчас... Мы говорим об этой площади, да, а там выходим в магазин, У нас в магазин, есть депутат, там, должен выходить палка, там, гвоздь на палке, и ходить собирать пакеты. Так так. Все есть все у нас депутат Василий Михайлович? Да, та, та, там. Что есть следующие дни такие? Бурбы собирать, летали. Надо работать с людьми. Да, Субботники устраивают. Да, ну, ему ну, а, вот хороший пример вот Игоря Юра Курак. То есть собрались в праздники, раз на укрытие, два, правильно? Гилю потягали. А можно не гилю потягать, а носилки. Нормально, oh. это не засунуть. Чтобы не бесполезно затратить. Да. да, потом по тортику, по чайку и на самом деле. Да. Так, наступное а питание будет собирать вам, наверное, от вокзала. площадь 227 и 3 квадратных метра. 20. Прямо 30. на автовокзале, где этот самый, заезжают от полосы. Не доезжает до полосы. Автовокзал. Угу. Вот это на зон перед ними, и тут это Ага. Вот сюда получается... Да Мы говорим об этой ключе.

ну, и тут Подожди, ну, секунду. Вот это у нас получится Мы 네, полу, да. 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 сейчас вы на, на, тропинке да. тут, тут же тоже, да. тоже, тут тоже сидят. Я вообще, ну, вариант алмаз, вот тротуар пока, вот вот вот, поворот, ну, туда, вот, вот здесь Я Допустим. могу сделать вообще нестандартный. Ты сейчас Хорошо. Ну, просто... да. нема. Наступно. Вулиця Першотравнева біля магазину «Жемчужина». Напроти нового автовокзалу. Є Першотравнивачий. Напроти автовокзалу. Так. Ну да, есть. А где Уже чудо, вот так вот в есть. Ну это типа ювелирная. Стали... Ювелирная мастерская. Ну где милиция пирамарская? Там такая банка, что ли? В, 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 в подворку Можно да. спросить, а где там можно разместить пилотов? Мне даже не интересно. Можно посмотреть? Да. Куда да. наверх мы едем?

Улада Рада, видите ли, в Державной Долгой Администрации. И позволит игролы по венкам предсвобожденным парламентом, чтобы же статью подписать. Давайте, давайте, чтобы мы не были Наступное. парламенте. Наступные. В Узи-Интернационалисте беля будинку 53. Ориентовная площадь 864 метра квадратных. что это? На месте чего? Там они уже построены, вот. Так, это, это, точки, которые посадил товарищи. господин Федорченко. Нет, значит, а домаш... это домашний... а подождите, а 50-30 тоже было? Нет, так Нет. я поэтому вам и говорю, что это да, это именно та площадка, где мы сейчас отдали ее по указу президента на доступный тур. Доступ доступ я вам говорю, Нет, без меня это все равно. Не та площадка. Хорошо, не та площадка. А сети, как я буду ну, к этому думать? Ну, дому той пришивать. площадке априори не может быть на расстоянии 15 метров от высоты. Она... От чего? Ну, вот эта высотка. 15 метров это маловато. Между, По-моему, насколько 1, я понимаю. 3. Не, насколько я понимаю, там, по-моему, около 20 метров допустимо. Это будущая улица, да? да. И дорога будущая. Вот эта площадка, там, площадка, где сейчас строят. Да. А между дорогой Вот две будут строиться. А дорогу где я строится. вот это строится А дорогу где строится? Ну вот она проект. Это то, что я строю? Нет, ты сейчас не ту строю, это квартальный дорога. Ну. вот вы этого самого. Так я говорю, надо взять, наверное, проектную документацию под нас, а вообще посмотреть, где у нас дороги идут, вот запроектированные. Хорошо, вот по, дороге все где сети какие, а да, да, все что скажешь, не получилось, что мафы начнут быстрее ставить, чем сети на сети. Или сейчас сети он подведет, а ты потом не поставишь мафу. -то. лучше поставить мафу, чтобы я туда не мог подвести. Там проколы сделаешь. Да. Все, и тогда будет снять мафу, с а что Нет, зачем? просто проколы. Я... Мы будем сети за бюджет деньги делать. Поэтому мы проход. потратимся. Да, сделать, а потом мы уберем маску, потому что на сетях же нельзя. Ну, так, ничего. тут тоже есть питание, на отрывать. Значит, будет вся мера 30, площадью площадь 18, метров. Это что-то Это, это много. Это, я, я, я знаю, я таким вот. это, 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 наша территория. А ты это, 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 Дайте пройти. После рынка был вот да, монтаж там, вот один... МЧСовой скорой. Ну, заявники а, сделали с желанием, да? Нет. Наоборот. На, на а, Тут. Так, а, а где Мира? Первый, а вот все, да? Сделала желание. Кто ну, есть вот мира, Монтажа, ну, вот Мира. Поставить одну точку и сделать так, весь этот пятачок. Ты это скажем, скажем, на прошлой комиссии. А, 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 ну, ну, а примерно, как надо. А ну, расскажите, куда сделать. Давайте, тебе смотрите. Это, это, где-то возле магазина какого-то. Это здесь аптека была, знаешь, между вот здесь. Межло, да, на первом этаже. Это. Понял. Да. Да. Дальше, это дальше мы чем. едем, получается, по этому самому. Вот это мы вот отсюда с Харьковской да. сюда-сюда. -то. Ну, да. Вот только вот тут Смотри, первая лапина. И тут а, лапина. лапина. Да, лапина. Да, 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 И да. двухэтажка да. Марка Волчок. Между ними есть проход. Есть. И, вот И вот между этим проходом полностью, ну, три маха получается, или один мах.

Сейчас, сейчас. Вопрос в том, надо хранилища устроить, вот это, чтобы ну не 5 а была там скамейка. Это чей вопрос? Это мой не, не, Но, шутка. Шутка. Это или округ? Вам не определяться там. Так, Вопросы уезжают на 3-й. значит, давайте дальше. Улица Белопельская, считай, площадь 128 метров квадратных. Это я и считаю. Это самое сетевое место, Давайте берем вот это. Давайте еще. Секунду. Близкий да. голова написал Червоне линии, да? мы да. линий. Да, да. Да. Ну там, где да, стоит этот самый, там, где вулканизация да, стоит. тот да. мы поднимаемся с этого да, марта на этот самый, с правой стороны, вот перед зеленой зоной, да? Да. А что там на зеленой зоне, чтобы вырубали все деревья? А то, что под что ли? И тут, связь, будет, все, все, вся тут все, все будет У вас высокое давление. Все, все площадка. Все, будет. себе говорю. А теперь, деревья. Освободили. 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 Теперь да. деревьев нет. Понимаете? Я планирую. Да. Да, да уже ничего не могу. уже не могу. Так, что тут у нас? А все, в все, я согласен. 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 Пакет. И сразу я иду и говорю, что не по... Короче, давай так, смотри. То есть нам бы, знаешь, что... нам бы желательно, чтобы... О, понятно, что сейчас сегодня комиссия... Надо... В любом случае, надо будет выйти. В любом протяжка случае, как сейчас указывается. быстрее... А? Протяжка, я быстрее, Теперь я еще, понял. смотри, что, что бы хотелось, и хотелось все бы, вот смотри, все ты рассказал все про сети, все-таки все все все. все. все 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 может быть стоит твоему коммунальному управлению ну, сделать 7, везде по сетям запросы, а, и, и, чтобы они могли быть, потому что очень много сейчас, вот у Степченко там более-менее как бы честно, скажу только, что там на Кутильской эти здания, там четко как бы дают, ну потому что реально, потому что если бабахнет, то может один раз только и навсегда. То есть газовики, суммы теплоэнерго, ворводоканал, эти вообще на приемку даже бывать не приезжают. И они даже не знают, э, оно вот так, вот так или как оно вообще проложено, эти сети. Очень вот вопрос. Просто они дают бумажку, значит, ну да, есть как бы, да, в, там, в этом самом, что можно на сетях, если есть взвода властники в сетей, поставить маф. В охране, в охране, нельзя, вот в охране, да. Ну, чтобы в случае чего-то маф переставили краном и могли сделать развитие. То есть много чего, как бы, я вот, вот а по съемке и его нет. Потому что ты же знаешь, что когда конкретно касаешься, заказываешь уточненку, и с этой уточненкой поехали, лучше ехать самому, потому что даже если представитель организации, то едет, то есть не всегда они это самое. Ну, я еще что хотел предложить. Естественно, стоит вопрос корректировки съемки, это не обсуждается но я хотел провести эту работу uh -huh. э, после первой сессии, чтобы у меня чисто организационно по предприятию, я сейчас не посадил геодезистов и архитекторов на эту работу, они тебе не упросили. Я, я тебе скажу честно, не я не знаю, когда ты придешь на сессию, то самое, -то смотрим, на шесть, да? 6, а да? 6, а получаем, еще 70 да? осталось, да? Вот тут, коллеги, секретарь да? сессия будет посвящена этому вопросу. <natural> и поверь мне, <mim communicate> то есть через минут 40 <sokes> ответов, да, криков и всего прочего, <heavens> ты уйдешь and and well, и мне сказал, well. Вадим, иди, well. и, и я будешь готов, тогда приходи. Потому что вот эти все вопросы, что я тебе задал, 100% зададут их на сессии. Понимаешь, mm -hmm. если местные Голова начнет mm -hmm. э -э просить поддержки, то это опять же Лена, а он, он не будет писать. такого Лена сразу уже сказала, я с плакатом стою напротив Дома природы. Уже стою. И звоню молодежный и парламент Бабенко. И кричу, и Игорь, и... проезжай, да, бегу. мафу нет. И 100 человек как минимум. Плакаты вот мы уже Мусорка там, березовый нормально, Если ему вы траншею, потом молодежный парламент Бабенко будет все рыть. А знаете, просто это просто да. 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 Если да. надо делать что-то да? рыть да. и убрать, да. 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 А да. то не да. сравнить. Да. Да. А, да. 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 а если что-то да. достать, а если что-то же нормально. чтобы ты для себя понимаешь? Потому что эти пытания в любом случае будут. Потом, давайте так, мы можем или на наступной комиссии, то есть выехать. На все девять. Ну а шо, сели, в течение полтора часа мы проедем. Только главное, чтобы приехал хотя бы не два человека. Один, а да, две машины. Картус, я, сели я, и сели. Я, я, да. я с Анатолием Григороди. Две машины. Если да. человек, и две и машины. Да? Сели и, и поехали. Третья и машина, заставили. еще мы берем представителей архитектуры. Вадима, Скрипкина, Прессу. Саня будет с вами Саня будет с Винстанем. А Толика берем Молодежный с камерой. Тоже. с камерой берем человека. что? А ну, камеру мы пойдем, если что-то сделаем. Мы машины у нас больше нет. Поздравьте на нас камеру. сегодня уже, ну, ты бачу, надо в любом случае выезжать смотреть, но ты бы, если бы ты на следующей неделе все-таки это сам. На следующей неделе я это сделал, и опять еще скажу, когда это все делалось, и перед, сам перед тем, собой уже ставили задачу, что должны выйти на сессию, вот те участники, которые меньше всего вопросы. За сейчас пока проект зацикливаться на Поэтому мы отработаем эти восемь. Из них останется еще, может из них три осталось. Да. да, но они уже столько поймали, что это Вынесешь там их штук а, 5. Хорошо. В итоге, хорошо. когда обработаем не эти 8, а обработаем 20. 50. А выйдет 5, Таких, не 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 7, в 5 железных. Таких, которые не были.